Ты знаешь, Иван Степанович, я жалею, что я не хохол. Вы же, все доедетесь, у вас пропало. Все пропало, сами вкусно жрете, мягко спите. Бабы у вас крал с молоком. Опять же, как можно при таком царском изобилии плакаться? що його величність сьогодні не передати на словах. Нічого. Небесно ясно написано на усмотрені Гесмана України Івана Степановича Матєєва. Хоч милуй, хоч бі, хоч карай, твой халон збіжиш. Мені не дожати. Чому мені вирізати це брудне справу? Кому доверяють? Ну, ми навчають. Царь тебе нам прибеж ставить. Ты для него хум, отец и брат. Младший. Да, Иван Степанович, тебе придется командовать все русские кавалерии. Приказ подписан, надо срочно прибыть в ставку. Учти, царь тебе и Старые кавалерии. А царь так не думают. Иван Степанович, еще поля под наши знамена 20 тысяч сады подкинули. Карл знает зачем. Больно, как ты барышень. Я не знаю. Я ничего не знаю. Так. Решай, скажи мне быстро и скоро. Хозяйство отдай надежные руки. Хотя бы это вот так. a